Здравствуйте, меня зовут Александр Воробьев, вы находитесь на канале Акара, и сегодня мы продолжим разбирать тему приема игры «Зимние блесны». А, Есть еще один прием, которым многие часто пользуются. Это так называемый стук по дну или игра с контактом дна, контактом блесной дна. На самом деле мне этот прием игры не очень нравится. Это говорит о том, что блесна не идеально подобрана и нужно продолжать работать и подбирать блесну. Но не все рыболовы могут позволить иметь в своем запасе очень большой арсенал блесен, и у многих просто одна-две блесны и нету выбора. А для них этот прием может быть очень интересен. Вот, он позволяет поймать лишние один-два окуня, и очень часто эти окуни в лучшую сторону отличаются размером. То есть при стуке по дну рыба клюет часто, крупнее, чем обычно. Сейчас я вам покажу, как этот прием использую я. То есть я его использую обычно в сочетании с обычными взмахами. То есть вот я поиграл обычными взмахами, там 2, 3, 5 раз рыба не ловится. И делаю несколько стуков по дну. То есть 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, может быть 6, может быть 10. Вот. И потом делаю коротенький взмах и чуть дольше выдерживаю паузу. И потом продолжаю игру. То есть как бы поклевок нет. То есть в чем суть этого приема? То есть когда мы стучим по дну, мы поднимаем со дна муть. Соответственно, лучше по дну стучать там, где дно более илистое, чтобы, если там чистый камень, то, ну, кроме зацепов, там вряд ли будет другой эффект. Вот. А где дно более илистое, вот, там поднимается какая-то муть, и создается впечатление там копошащейся рыбки. Ну, как может подумать рыба, хищник. Вот. Соответственно, в этом облачке мути он очень плохо уже различает и как контуры блесны, так и саму ее игру. И его задача рыбы только найти точку атаки, чтобы сделать уверенную поклевку. Соответственно, если он выберет точку атаки ваш тройник или крючки, то рыбу вы поймаете. Ну, иногда, конечно, он бьет в саму блесну, тогда получается холостая поклевка. Использовать этот прием как базовый у меня никогда не получалось. То есть с помощью этого приема я ловил одну-две рыбки, может быть. То есть если блесна у меня подобрана не идеально, то в принципе какой-то результат он мне приносил. Но рассчитывать на стук по дну как какую-то панацею я бы не рекомендовал. То есть есть, конечно, для этого специальные блесна в некоторых регионах, но это уже ближе не к блеснам, а к багрилкам, и к этому, в общем-то, я отношусь несколько негативно. Вот. Хотя результат какой-то они приносят. Вот. Но я придерживаюсь все-таки спортивных правил, вот, и поэтому этот прием использую только время от времени. Ну, естественно, блесна должна соответствовать правилам спортивного рыболовства. Вот с горем пополам пойманный второй окунь с помощью такого приема игры.
Но это говорит о том, что либо прием работает посредственно, либо я не очень хорошо им владею. Но если у вас есть свое мнение на этот счет, мне будет интересно с вами подискутировать, поэтому задавайте вопросы, пишите, постараюсь на них ответить.